Ну и вопрос, да, недавно, да, исполнилось 10 лет, и мы хотели бы узнать о мероприятии, как и где проходило, что у вас там было. Научно-исследовательская экспедиция «Неизвестная Чечня» – это действительно очень сильный проект. Члены команды грамотные специалисты как горного дела, так и научные сотрудники, специалисты, преподаватели высших учебных заведений. Если говорить об успехах научно-исследовательской экспедиции, это можно долго рассказывать, долго говорить. Было десятилетие, и мы собрались, как и всегда, нас объединяет, собирает в общую, так сказать, кучу, очаг предков и названия соответствующие. Мы там встречаемся. И последний раз мы встречались, было награждение к десятилетию юбилея. Son bir yere var tezgah takıyor. Humuni hundu ver o. Elbette gezdi o olacak. Şey koyuyor, zaslужен ровно. Сниматься ночью. Biz de dünyada ölüyoruz. Biz de onu ahsen işte o şey o zedinde. 3 tane öldür olmuş olacak. Для вручения юбилейной медали «Неизвестная Чечня» приглашается заслуженный журналист Чеченской Республики Садаева Раиса Шихабиновича. Воспользуйтесь моментом, еле вот это держите и смоги еще. Экспедиция освещения шайр Кунгаю, Хобобин Долбох, Хобобин Шал Итто Сола, Безумно, Хобин Сако, без Бумудрева, Ишвар, он даже дадакин, царевна Эсмагияна, Смеяна, неважно. Она отвечает отношения с массой. Ты царевна Смеяна. Были награждены наиболее активные сотрудники научно-исследовательской экспедиции медалями. Это своего рода не только означало не только отдать дань, скажем, их труду, который они вложили вот в эту организацию. Это также и популяризация и горных видов спорта, это популяризация объектов культурного и природного наследия республики. Вы знаете, что это Галанчожский район. Один Галанчожский район чего стоит, сколько объектов культурного природного наследия. К сожалению, у нас молодежь, не все знают об этих объектах, не все бывают в горах. Возможно, некоторые просто не знают о существовании у нас вот этих вот объектов. И наша организация доводит до масс вот эти вот прелести, которые встречаются в горах. Эти объекты, их не только смотреть надо, не только восхищаться ими надо, но также и охранять, делать описание. Вот это и основная работа нашей организации. Я в этой организации с 2013 года, и если честно, надо отдать должное. Вот эта организация
благодаря тому, что я встретился с этими ребятами, помогло какому-то продвижению, скажем, горных видов спорта в республике. Молодежь больше узнала о горных видах спорта. Были у нас неоднократно были встречи со студентами. Мы проводили показы тех мероприятий, которые мы проводили в горах. Так что эти встречи, естественно, чаще надо организовывать. Встречи со студентами нашей этой организации «Неизвестная Чечня». Ну, я думаю, еще перспективы огромные, и впереди еще много интересных мероприятий. Рамзан, вот в прошлый раз, когда вы к нам приходили, вы рассказывали о том, что в Галанчожском районе собираются проложить дороги, то есть чтобы людям было удобно. Расскажите об этом подробнее. Да, теперь, конечно, все упростилось, построены дороги до самых, скажем, до окраин, и со стороны Сунжанского района, и по Фортанге, до реки Хай. Ну, вы знаете, как-то Галанчожский район может принять больше людей. Если раньше можно было ходить пешком по этим объектам, теперь можно на машине подъехать к какому угодно объекту. Здесь уже, как говорится, и карта в руки. Здесь можно прокладывать новые горно-пешеходные маршруты. Это просто больше можем уделять внимание рекреационному развитию Галанчожского района. Конечно, не одним Галанчожским районом мы живы, так сказать, превзошли все наши ожидания, и такие объекты культурного наследия, как Хой, Шарой, куда ни посмотришь, у нас любой район у нас представляет очень большой интерес для развития туризма, для привлечения туристов, скажем. А куда бы вы могли посоветовать отправиться к тем, кто вообще впервые у нас в республике? Вот какой горный вид туризма можете? В любом случае, это горно-пешеходные маршруты. Естественно, есть джип-туры, можно на машине проехать по определенным маршрутам. Любой маршрут для нашей республики, естественно, представляет определенный интерес. Но хорош любой маршрут, когда мы можем, скажем, пройтись пешочком по буковому лесу, по ущельям рек, просто пройтись по горам, по лугам, это уже интересно. А это можно сказать, если я прогулялся по горным тропам, что я альпинист? В моем представлении это все-таки надо где-то лазить, да? В общем, вопрос, Рамзан, такой. Допустим, мы с ребятами решимся отправиться в горы, и нам нужно снаряжение. Мы планируем забираться, да, в горы, как альпинисты настоящие. Куда нам в первую очередь обратиться? Кто нам поможет? Кто нам посоветует? Где что надо взять? С кем поехать? Инструктор какой-то надежный, который подстрахует, если что. Есть у нас такие ребята? Проще, конечно, сказать про горный туризм, чем альпинизм. В альпинизм, чтобы прийти, нужна определенная подготовка. Эту подготовку можно проводить здесь у нас. Но, к сожалению, у нас нет таких секций, чтобы мы готовили, скажем, скалолазов или альпинистов. Это предмет для обсуждения, отдельная тема какая-то должна быть для обсуждения. Все-таки будем ли мы проводить занятия по подготовке альпинистов, скалолазов. А то, что касается маршрута, да, вы можете с группой собраться и пойти в горы, пройтись по определенному маршруту. Но и это не просто так. Естественно, нужна своя определенная экипировка, обувь, одежда. На все случаи жизни, так сказать. Вы, наверное, знаете, что в горах погода переменчива. В любой момент может и снег пойти, скажем, и дождь, и зной, и так далее. Поэтому ко всем этим моментам нужно быть готовым. Но и это не все. Необходимо зарегистрироваться в поисково-спасательной службе, что вы идете по такому-то маршруту. Естественно, у вас должен быть опытный руководитель, как сейчас модно говорить, гид, экскурсовод или инструктор, который имеет определенные знания для того, чтобы водить группу в горы. Все-таки безопасность для туристов никто не отменял. Самое главное – безопасность.
Горы стоят, а вот человек уязвим, человек должен быть осторожным в горах. Но и это не все, я бы так сказал. Дело в том, что горы не любят, когда к ним относятся недобросовестно, нечистоплотно. У нас очень много туристов, которые оставляют мусор за собой. Хотелось бы, чтобы все-таки турист начинал с того, что он бы забирал с собой и свой мусор, и чужой мусор, быть великодушным, быть выше вот каких-то моментов, мол, кто-то за мной уберет, мол, так нельзя. Самое интересное хотел бы немножко добавить под этот момент, когда люди сами приходят на прекрасную чистую природу, они же не выбирают место, где уже мусор оставили. Они садятся в самое красивое место, и после себя хотелось бы, чтобы они оставляли это место таким же прекрасным. Да, у меня вопрос был такой, да, мы в основном акцент у нас сегодняшней темы на то, что как развивается сегодня горный туризм, и в связи с этим вы сказали, ну, развивать его надо, конечно же, передавая свой опыт, заинтересовывая молодежь, да, потому что Совершенно с поколением, да. да. Вы в своей предыдущей речи сказали о том, что сказали, так меня хорошо слышно, сказали о том, что вы должны проводить почаще встречи с ребятами, студентами СУЗов, вузов, заинтересовывать их в этой деятельности. А у меня вопрос, в залах это должно происходить, или все-таки в горной местности люди больше заинтересовались бы вашей работой? Ну, само название «Неизвестная Чечня», я думаю, должно сподвигнуть молодежь к тому, чтобы задать самому себе вопрос, а почему, собственно говоря, неизвестная Чечня, что там неизвестно? А неизвестного там очень много, просто очень много. И мы, научно-исследовательская экспедиция, наша организация, занимается именно тем, чтобы донести до сознания масс, что действительно у нас в республике есть вот такое-то, такое-то вот. Мы изучаем научные там какие-то изыскания, скажем, к нам приезжают спелеологи, ученые из других регионов России. Даже вот мне особенно запомнился маршрут, это и по горно-пешеходному маршруту. У нас есть официальный маршрут, третий горно-пешеходный маршрут на Букузи. И мы несколько раз к нам приезжали, мы водили туда этих спелеологов, ученых, микробиологов и так далее, разных направлений ученых. Для них это действительно это находка, для них это действительно что-то, какое-то чудо, так сказать. Они исследовали пещеры, они исследовали серные источники. Так что неизвестная Чечня здесь была, естественно, на высоте, и благодаря этой организации люди узнали, что такое Букузи, что такое вот Аргунское ущелье. Так что работа в этом направлении продолжается. Опять к нам должны приехать, эти же специалисты должны приехать. Рамзан, а как часто вы их приглашаете, вот этих специалистов? И есть ли у нас свои специалисты? Мы вообще-то и не приглашаем, в этом нет необходимости. Они сами на контакт выходят, они нам сообщают, когда они приезжают. У них есть определенные задачи, и наша задача и точно так же показать и нашим туристам, нашим гражданам, нашей молодежи. Это своего рода краеведение, это своего рода изучение природы, и в том числе и живой природы республики. Но это ущелье, очень дикое ущелье, там дорог нет там. И там это горно-пешеходный переход, сопряжено определенными проблемами, трудностями, но сильнейшие доходят, так сказать. Да. И, если честно, особых так усилий и не надо прилагать, чтобы преодолеть вот этот хребет Бандук, спуститься к реке, посмотреть эти красоты, провести там определенное время. Рамзан, так как у нас сегодня основная тема это развитие горного пешеходного туризма, давайте еще немного про это поговорим. Как на сегодняшний день в Чеченской Республике развивается и как вообще помогает ваш Аргунский музей-заповедник в развитии? Ну, Аргунский музей-заповедник, ну, что такое вообще горно-пешеходный маршрут? Мы прокладываем горно-пешеходный маршрут именно по тем местам, где находятся эти объекты культурного, природного наследия. Туристу что нужно? Ему надо посмотреть что-то диковинное, скажем, водопад, пещеру, там башни, склепы. Это, естественно, встречается на пути. Тут много нюансов, которые для горно-пешеходного маршрута не просто необходимы.
группа или туристы, они не должны терять интерес в процессе прохождения этого маршрута. То есть, я бы сказал, на каждом пути они должны видеть что-то новое для себя, открывать что-то новое, видеть там с разных ракурсов, скажем, одну и ту же вершину видеть с разных ракурсов, башню рассматривать с разных ракурсов, какие-то фотосъемки, видеосъемки какие-то делать. Этим и интересен горно-пешеходный маршрут. И мы в Аргунском музее-заповеднике проводим такую работу. У нас выездные лекции, выставки, где мы показываем наши объекты культурного наследия. Мы привлекаем молодежь, вот, чтобы у них какой-то интерес возник, чтобы они знали, откуда эти башни, что за башни, кто их строил, чем они отличаются друг от друга, эти башни. Между тем, они лучше узнают природу родного края. Это и краеведение, это и географический обзор местности, территорий, где они проходят. Можно, да, задам вопрос? Конечно. Рамзан, можем мы сейчас перечислить вот эти удивительные места конкретно, вот чтобы, вот, допустим, я сегодня заинтересовался, что я могу увидеть из того, что я, наверное, не смог бы увидеть, ну, не знаю, в каких-то видеопорталах, на фотографиях. И даже если даже не обращаться к ним, вот я сегодня хочу с вами выйти в поход. Скажите, пожалуйста, что конкретно вы можете мне показать? Пещеры кристальные, насколько я знаю, да? Есть такие пещеры в Каланчурском районе? Нет? Нет таких пещер Нет? кристальных. Это, Вот как раз хотел бы вопрос, на самом деле это правда или нет? Ну, ребята снимали что-то там, они в какую-то пещеру зашли, и там Да, кристальчики это были, да, были же видео. И чеченцы, ребята на чеченском языке говорили. Это где было? Я тоже там был и говорил на чеченском языке, в том числе. Дело в том, что некоторые, когда видят вот эту красоту, естественно, это эмоции. Ну, это естественно, это эмоции, это действительно очень красиво, когда вот эти вот, как висящие люстры, хрусталики, когда рассматриваешь, они разных цветов. И даже серный источник, который на поверхности где-то, разных оттенков бывает, и подземное озеро в пещере озеро, когда ты с разных ракурсов его снимаешь. То есть можно по-разному снимать, фотографировать и видеть все это по-разному. То есть одно и то же озеро подземное или эти кристаллики. Это вообще разговор, возможно, у нас идет не о кристалле, а о горном хрустале. Ага, хрусталь. Да, горный хрусталь. Ее нет в пещерах нигде. Кто-то может подумать, там пещерчу их, чтобы отколупать там это, нельзя этого делать. Даже мы, когда со спелеологами мы вот лазили по этим пещерам, мы боялись нечаянно каской или чем-то другим задеть вот эти вот кристаллики. Это кристаллики, это известковые и со своими какими-то химическими составами кристаллики, они красивые. Но даже если отколупать его, ты его просто не донесешь никуда, он может растаять. Они хрупкие, они никакой ценности не представляют. Они ценность представляют для ученых, микробиологов и так далее, вот тех специалистов, которые в этом направлении работают. Рамзан, а что может случиться, вот, если человек попытается отломить тот же хрусталик? Просто испортит природу. Да, это очень грубое вмешательство в процесс развития, скажем, этих пещер там, или каких-то других там веществ. Один ученый сравнил, вы, наверное, попробуйте у меня там посмотреть в Инстаграм странице, один из этих ученых говорит, этот рельеф, то, что там находится в пещере, можно сравнить с развитием Марса. Это не просто слова, это ученый говорит, он восхищен, он просто не знает, как дальше быть там ему. Он для любого специалиста, который приходит туда, для каждого из них есть работа. Выявили они до 50 организмов в пещере, нашли до 50 организмов, которые доселе неизвестны были миру. Это у нас в Букузинских пещерах. Так что работа научно-исследовательская
экспедиции «Неизвестная Чечня» и Аргунского музея-заповедника, я думаю, заслуживают серьезных похвал за то, что они в этом направлении просто преуспели. Одно из этих организмов назвали, в мире будет он так и значится, Шатойская, другой Сайдамини, так что некоторые пещеры названы в честь кого-то, там пурпурная пещера или хрустальная пещера, не потому что там хрустали. Мы были в таких пещерах, где еще человек не был. Это очень интересные, такие загадочные места. Всегда приятно побывать там, где никогда не ступала нога человека, какие-то химические вещества, не определишь, что это, но это очень красиво. Трудно будет вам понять, о чем я говорю, пока вы сами там не побудете. Спроси, пожалуйста, а страшно ли в неизведанную пещеру заходить впервые? Конечно, страшно. Ты представь, зайти, а потом заблудиться и не выйти оттуда. Нет, заблудиться не могут, это профессионалы работают. Да, там не столько заблудиться, сколько застрять. Вот пещера имени Сайдамина Джабраилова, вот эта пещера метров 8, ползти по этой пещере, то там застрял. Очень трудно пройти. Это определенных размеров человек может там пройти только. Я прошла. Так что каждая пещера по-своему, например, Камила Хайх пещера, там можно скалолазанием залезть, там страховку, все организовать, потом дюльфером спуститься, попасть в эту пещеру. Но потом мы провели допоздна, до ночи работали, провели определенные работы, мы, так сказать, расширили вход в Камилу Хайх и добрались таки уже с другой стороны в Камилу Хайх, где уже можно не использовать вот эти вот веревки страховочные, альпинистские вот эти приспособления. Так что определенный успех в этом направлении есть. Вы можете побывать там, ничего такого нет. А человеку с клаустрофобией, мне кажется, лучше не бывать там. Я считаю, что я вот этим страдаю. Да. Я думаю, даже страдающий этой болезнью человек, если он придет туда, он избавится от этой болезни. А у вас бывали такие случаи, Рамзан, что вы застревали в пещере? И что нужно делать в случае, если ты застрял? Там уже надо будет и молотками работать, долотом, так сказать, если есть какие-то приспособления. Были моменты, когда вот человек застрял и так, и сяк, это минут 15-20 мучаешься там. Это, знаете, не опасно, не такие моменты. С вами же товарищ обязательно есть, да, который поможет, если что. Да, не бросим в беде товарища. Представьте, товарищ потерял сознание от увиденного, и все. Что-то у тебя какие-то непозитивные мысли. Что-то новое я не слышал. Рамзан, мы знаем, что вы продолжали работать, несмотря на пандемию. Вот расскажите о вашей команде. Сколько человек на сегодняшний день в вашей команде? И вот Сулейман у нас не знал, а мы знаем, что у вас есть группа в WhatsApp для тех, кто собирается отправиться в горный поход. И об этом тоже расскажите. Есть у нас группы альпинистов, и группы «Неизвестная Чечня». Хотя мы все и альпинисты, и любители туризма, и «Неизвестная Чечня», мы все, в принципе, это единое. Для нас нет чужих или старых. Любому новому человеку мы очень рады. Мы знаем, чем больше людей к нам в «Неизвестную Чечню» приходит, это зачет нам. Значит, мы в правильном направлении идем. Мы хотим расширить свою аудиторию. А можно я задам вопрос? Я не знаю, это немножко вопрос не в нашу тему, как выяснилось и в начале, но тем не менее этот вопрос я хочу задать кому-то, а кому, если не вам. В чем главное отличие альпинизма от скалолазания? Вот Милана подготовила этот вопрос, и я хотел бы все-таки услышать, есть ли вообще различия в этом? Для человека, который с этим вообще никак не связан, наверное, никаких различий нет, потому что Для меня это одинаково звучит просто. Дело в том, что это скалолазание, это отдельный вид спорта. Серьезно? Не каждый скалолаз альпинист, но каждый альпинист, он в какой-то мере скалолаз. То есть альпинист, он в любом случае на скалах использует знания, технику скалолазания.
скалолаз, он может просто лазить по скалам, ему не интересно восхождение или там горные вершины, там походы многодневные. Он по скалам лазит, он может даже просто ограничиться искусственным скалодромом, это ему интересно. Ну, вот такая вот разница. А так, в любом случае, это, я думаю, это люди, увлеченные своим делом, мужественные люди. А мы, во-первых, не услышали, точнее, Милана перебила нас, точнее, перевела тему, прости, что перебила. А какая у вас команда? Мы знаем ли этих ребят, которые входят в эту команду? Ну, Тимур Чаще- Алиев, его Тимура С Алиева самого мы точно начала знаем, по с фотографиям. нами, естественно, с самого начала вот, те люди, которые и вам, и населению известны, и с нами в горы ходили, и Иса Хаджимурадов, Илья Савлечи, известный этнолог, Тимур Алиев, Бугаев. Бугаев, Джамлай, Алхазуров, Мухаммад Мунашев, Умхаев, Хамзат, Ишамиль, Хизир Яхьяев. Ну, их всех не перечислить, их очень много у нас. Надеюсь, меня простят за то, что я не упомянул кого-то. Но у нас очень дружная такая, сплоченный коллектив, дружная команда. Так что в любом случае мы готовы принять еще друзей. Вот у меня, наверное, все-таки последние вопросы от меня будут. Я хотел бы поинтересоваться. Допустим, я решился поехать с вами в горы. Ну, где-то мы доезжаем до какого-то места, да, потом выходим и уже пешим походом идем куда-то в горы. Сколько времени занимает это? Это распланируется на несколько часов, на целый день, на сутки, либо с расчетом, что еще ночлег там будет. А как же погодные условия, Сулейман? А Там же какая не угадаешь. разница? Экстремалы. Не, ну в смысле, если, конечно, там ожидается ливень, лучше туда в тот день не ходить. Мы же благоприятный день выбираем заранее. Вы знаете, когда туристы говорят о погоде, у меня ну, иногда так непонимание ситуации. Дело в том, что погода для туриста, для альпиниста, это ничего не значит. Вот у нас была команда, группа небольшая, ну, человек 18, это небольшая, так условно сказано, и Тимур Алиев, ну и другие ребята, мы впервые, так сказать, вот, например, в Грозном морось, туман, ну, погода никакая. Мы выезжаем в горы, приехали в Шатойский район, а там уже дождь. Ну, естественно, мы собрались и пошли в горы. Ну, представьте, это через лес идем, мокрый лес, грязь, все такое. Мы идем, и, ну, видимо, природа сжалилась над нами. Выглянуло солнце, все высохло. Мы увидели, скажем, с высоты 2000, примерно около 2000 метров, мы увидели весь Шатойский район, и не только Шатойский. Посмотрели эти красоты, мы поняли, что нельзя ссылаться на погоду. Выходите в любую погоду в горы, эта природа испытывает вас, вы сами себя проверяете, испытываете, нельзя пугаться погоды. Ни мороза, ни погоды. Не расстояние, мне кажется, тоже не надо Да, пугаться. и не расстояние. Ну, смотрите, Рамзан, у меня вот на сегодняшний день это самый длительный поход. Это получается еще в детстве, когда мы в лагере отдыхали, это где-то в республике Кабардино-Балкария. А после этого ничего не помню. Ну и вот сегодня я могу сказать, что вот я живу вот где-то при выезде в Октябрьском, точнее, в Байсангурском районе, поселок имени шейха Дени Арсаева. Оттуда я пешком пошел до перекрестка, где располагается, ну, раньше село было пригородное, нынче поселок имени Изнаура шейха. Там есть перекресток, и там за перекрестком есть такая возвышенность, есть такая. Мы Да, там узнаю. пешим ходом поднимаемся. Это очень для меня, это для неподготовленного человека, который очень редко туда ходит. Это ну, такая задача не из легких, но все-таки осилил я эту задачу. Мы поднимаемся, там очень красивый обзор на на населенный пункт, на другие, даже оттуда можно Аргун еще рассмотреть со своими высотками. И, в общем, вот я ограничился. Я, конечно же, хочу дальше продвигаться, но пока я не готов на длительные переходы. И вот это место мне очень сильно нравится. Кстати, знаете, о каком месте я говорю? Да, я узнаю это место. Это знаменитое, известное ущелье, Ханкальское ущелье.
Надо все-таки, когда вы поднимаетесь на гору, вы должны осознать, что да, это было заросшее лесом, густым лесом ущелье, что здесь, в этом ущелье, в 1735 году столкнулись войска крымского хана и чеченцев, что разбили эти войска, там чеченцы их разбили, что здесь же наверху, вот где вы поднимались, я понял, о каком месте вы говорите, вот там наверху находится находился аул Ханикали, то есть нохче транскрипция Хэнкалюза, а это Ханкала. Там до сих пор есть развалины, вы можете это посмотреть в следующий раз. Это очень древнее поселение. И вот мы как-то вот в Аргунском музее-заповеднике, вот совместно с Тимуром Алиевым, это наш общий проект, мы еще не завершили этот проект. Проект называется «Великая сигнальная система, башенная сигнальная система от Терского хребта до села Хэнкал, Ханикали, Шатойского района». То есть и здесь Ханикали, Хэнкал, Шатой, это ныне Октябрьского района, и там Шатойского района есть те же самые наименования сел. И вот от Терского хребта, на Терском хребте стояла башня, сигнальная или сторожевая башня. И далее через Ханкальское ущелье, в нынешнем селе Чеченаул башни стояли. Дальше в районе Чиреюрт, Атаги, Чахкар, где называется, Дубаюрт на правом берегу, на скалах. Дальше, где Чешки расположен, в селе Зоны и так далее, через Шатой, на хребте Бандук, везде вот эти места, этот маршрут был просто усыпан башнями. Это была великая сигнальная система. И по сигналу великой сигнальной системы, вот описывая данный участок, горцы бассейна реки Шерарагун, Чеберлоя, Шатоя собирались на хребте Бандук, и в считанные часы они могли оказаться на Чеченской равнине и в Ханкальском ущелье. То есть это история, так что вы бывали в этих местах и не догадывались. Рамзан, вы говорите, что в этом месте было столкновение войск. А можно ли там что-нибудь попытаться найти при раскопках, к примеру? Много придется. Какого-нибудь оружия? Нет, мне кажется, это место может еще... Но это исследовали? Но в чем это? Все ушло куда-то туда. Нет, там все на месте. Вот это Ханикали, вот это Хэнкал Бошел. Об этом Ханикали описывает в своей топониме и Ахмад Сулейманов, и Ермолов в своих донесениях писал, что мы стоим у селения Ханикали и Хэнкал Али Сулейманови Юцига Язин. Так что все там на месте. Естественно, изучать еще надо, но и Виноградов в свое время проводил там раскопки, там уже все изучено, так сказать. Все, что надо было найти, уже нашли, да, и раскопали. Да, в то время, когда раскопки проводил Виноградов, у них были свои интересы. Сегодня исследователи и Аргунский музей-заповедник, и неизвестная Чечня, мы можем уже по-другому смотреть на вот это вот расположение башни. Дело в том, что башни у нас до 1000 лет и свыше 1000 лет датируются. И представьте себе, если там стояла башня, в этом и на хребте, и в этом направлении стояли башни, какое это время было, когда осваивали чеченцы эту равнину. Да. Кстати говоря, меня это больше всего и удивило, то, что, оказывается, башни уже у нас чуть ли не с города уходили в горы. А напоследок, с какими словами вы бы хотели обратиться к слушателям? Можете также, пользуясь случаем, привет передать. Как обычно. Это фирменная фишка от Миланы, да. Да. Всем здоровья и ведите здоровый образ жизни. Приходите к нам в Аргунский музей-заповедника, общайтесь с нами, научно-исследовательская экспедиция «Неизвестная Чечня», и вы увидите мир, вы увидите, другими глазами будете смотреть на Чечню и чеченцев.
Рамзан, ну вы можете еще номер оставить для тех, кто хочет отправиться с Да, вами я в как раз поход. таки, где располагается ваш заповедник, где этот музей, точнее, располагается, вот эти какие-то координаты оставьте, пожалуйста. Музей располагается у нас в горах, в основном дельте рек Шар-Аргун, Чанты-Аргун, это Шаройский район и Тумкалинский район, Галанчорский, скажем, условно, Галанчорский район, это Сунжинские части, Веденского района и так далее. Мы находимся здесь, организация наша находится на пересечении улиц Деловая и Маяковского. Мой телефон, ну, ищите меня в эфире и в Инстаграм, и в Фейсбуке, Рамзан Баканаев. Дейресхол, Рамзан. Ну и для тех, кто только что подключился к нашей волне, напоминаем, что сегодня у нас в гостях был Рамзан Баканаев, это заведующий отдела Аргунского музея-заповедника и руководитель альпинизма и горного туризма Чеченской Республики. Дейресхол, Рамзан, адикер. Дерез Масарна Хадж.